Спасибо. Украинская церковь православная нас сегодня объединяет. Объединяет весь православный мир. И только она может нас объединить. Спасибо вам. Mm-hmm. Самое главное любви для нас этот дух любви который открывает нам всешилия служение каждому из нашего роди, мимо у вас, мимо, все, вас ва, и всех вас упали, потому что вы служите в прайс стране, в прайской родине, и каждый из нас служит свою родину. И тот, он служит свою родину, он обязательно любит родину других. Ты не можешь любить, любить свою родину, если ты не можешь служить родину других. Это наша христианская жизнь. Это наш духовный мир, о котором я сейчас говорю. То, что и даже если кто-то у нас верит, они не поверят потому что им только этот мир, Дорогие друзья, как приятно с вами общаться. Как приятно с вами молиться. Как приятно с вами улыбаться. Мы представляем одну церковь, православную и великую, которая несет вот это. Сегодня у нас в Радинске мы сетим с вами, общаемся с вами. Я хочу, чтобы в нашей практике представитель, поместник православных церквей, Константин, начинаю с Константинополя, понимаете. Руминский, кипрский, грузинский. нашему патриарху, патриарху Ацелевицкий Александр III, я являюсь выпускником Киевской Духовной Академии. Да, это радует, нам дает это особую радость, что это связь между нами, никогда не